Доброго здоровьяшка, хунту и хунту-бары. Мы из Украины. Сегодня ответим на два вопроса. Что у нас с техникой от Запада? Как решается вопрос транспорта для ЗСУ? И поднятие НБУ стоимости доллара относительно гривны на целых 25% сразу. Рынок и ситуация качается, тут вопросов нет, но все же, насколько этот шаг верен? По очереди. Сначала про транспорт. Параллельно с решением вопроса численного преимущества российской арты, ибо РФ поснимала с хранения значительное количество буксируемых Д-20 и МСТБ, Западом решается еще один момент, а именно моторизация и механизация ЗСУ, ибо ни одни активные действия невозможны без колес и гусениц. Даже в классической тактике КМП США, завязанной на ноги пехоты, разведывательно-дозорные пикеты и массу стрелков, линия места спешивания с транспорта — это всегда тактический тыл, с которого подносят боеприпасы, куда выносят стабилизировать раненых, поднимают коптеры, работают командно-штабные машины и так далее. Моторизованный полк морской пехоты США с приданным дивизионом артиллерии и батальоном усиления — это 45 «Хамви» без брони, 62 бронированных «Хамви», 22 носителя ПТРК ТОУ, почти за полсотни гусеничных транспортеров и прочие ништяки. Один из самых легких штатов и довольно сильная насыщенность техникой. Похожего, конечно, пока Украине не будет. Но и на мобилизованных грузовиках, волонтерских авто и пикапах не стоит ожидать каких-то стремительных прорывов и контрнаступлений, которые у нас так любят прогнозировать. Нам все равно придется моторизировать ЗСУ так или иначе. Без этого мы не продвинемся далеко. Основная ставка Запада сейчас идет на БТР М113 и «Хамви». То, что есть сейчас и здесь, с «Хамви» понятно. Когда быстро хотели поставить на ноги армию Ирака, их туда отгрузили огромное количество, до 10 тысяч. Их нам идет сотни из брифингов Пентагона, но это число в перспективе будет назначено нарастать. Только в силовых структурах США подобных машин более 220 тысяч. Их меняют на Ашкоши, поэтому Вашингтону есть что предложить Киеву. И броня, и ранние небронированные варианты явно лучше 10-20-летних пикапов из ЕС, особенно с теми МК-19, что доставляются в одном из пакетов Вашингтона, и половиной мирового производства джавелинов в Украине. БТР М113 тоже очевидный ход. Из-за их доступности на планете произведено до 84 тысяч машин, самый массовый бронетранспортер мира. Гусеничной базы идеальной для наших тропок. Наличие запчастей в Европе у Турции, Греции, Бельгии, Германии, Португалии, Испании. Большого опыта по его передаче союзникам от Израиля до Колумбии. Гибкости применения как базы под противотанковое вооружение, медицинский транспорт, КШМ и так далее. Идеальная в наших условиях вещь. Броня с навесными экранами хорошо держит крупные артиллерийские осколки. А старичок может таскать за собой легкие гаубицы, минометы, рапиры, поврежденную легкую технику. То, что до сих пор стоит на вооружении Турции, США и Израиля, сгодится и нам, перепиливающим советские бардаки под суррогатный БТР. Передают Киеву М113 в основном последних модификаций А3, хорошо бронированных дополнительными листами, вкладышами против осколков, с ночниками, защищенной цифрой, с маунтами под браунинги и гранатометы МК-19. И передают немало. 54 датские машины, восстановленные за деньги Германии, 20 литовских медичек, 200 американских линейных Национальной гвардии из Огайо, Западной Вирджинии, Северной Каролины и Миссури, 28 австралийских последней модификации АС-4, 14 португальских и 20 испанских броневиков с хранения, 11 батальонных комплектов. Внушительно. Плюс батальонный комплект британских «Спартанов». Не забываем про 140 копеек от Словакии, Чехии и Польши. Российская пропаганда любит называть их, как и М113, старьем, и не замечать, что сами потеряли на фронте БМП-1 и МТЛБ далеко за 500 штук. И что их все больше мелькает на линии боевого соприкосновения со стороны Второй армии мира. Батальонный комплект с хвостиком канадских колесных БМП, 80 британских МРАП, различные хаски, мастифы и так далее, 60 бушмастеров из Австралии, 200 гусеничных старичков из Нидерландов, плюс лакомый куш от французов, те самые значительное количество колесных ВАП, назовем максимально расплывчато, на несколько батальонов. В общем, только по открытым источникам, брифингам и отчетам западных правительством политиков к нам поступили или поступят хорошо за 1000 БТР, МРАП, бронированных «Хамви» и БМП. Боевых такси, что будут возить украинскую пехоту, защищать ее от близких прилетов 152 миллиметровых чемоданов, снабжать ее водой, цинками и эвакуировать в тыл раненых, выводить на позиции ПТРК команды еще до наступления Ленд-Лиза из США и того момента, когда исчерпаются выделенные этот год 40 миллиардов долларов помощи только от Вашингтона. И это число будет однозначно нарастать. И именно оно в том числе будет означать готовность ЗСУ к крупным наступательным операциям, а не частным контратакам. У нас в Украине
очень любят магическое мышление. Отсюда все эти иконы Святой Джавелины, байрактарами называют сейчас все, от младенцев до пиццы. Теперь вот дивизион Хаймерсов должен все решать на огромном ТВД, где в прошлую войну сражались фронты. Но это так не работает. Война — это соревнование экономик, логистики, длинных тонн доставки кораблями, вагонов и эшелонов. Мы должны и обязаны пинать нашу власть решать эти вопросы. Хотят они того или не хотят. Нам все это необходимо в огромных количествах, что не отменяет, а дополняет помощь от волонтеров. Украинская пехота, которая уперлась и стоит везде и всюду, дает нам самое ценное — время на подготовку новых частей, перевооружение кадровых подразделений, понесших тяжелые потери весной, механизации ТРО и корпуса резерва. И мы просто обязаны использовать это время с пользой, а не профукать в процессе общественного разбора склок и видосиков. Нам нужна эта самая пружина, которая сейчас сжимается вдали от полыхающего фронта и которая обязательно распрямится. И несколько слов о повышении официального курса доллара от НБУ. НБУ объявил, наконец, о повышении официального курса доллара к гривне с 29,25 до 36,6. И хотя совпадение реально ржачное, но, на мой взгляд, решение очень правильное, хотя и сильно запоздалое. В конце укажу, как я себе вижу следующие необходимые шаги. Решение о фиксации курса и введении жестких ограничений на валютном рынке 24 февраля было абсолютно правильным, потому что иначе мы бы за один день на волне паники столкнулись с девальвацией в разы, безумным оттоком валюты и, как следствие, гиперинфляцией круче, чем в начале 90-х. И первый месяц-полтора удержания старого курса было оправдано. Когда ситуация на нуле в финансовом секторе немного стабилизировались, необходимость в настолько жестких ограничениях снизилась. При этом начали сказываться негативные факторы этих ограничений. Первый и основной из них — это налог на экспортеров, равный разнице между реальным и официальным курсом. Когда и так украинский экспорт сократился в разы, делать его на 15-20% менее рентабельным — очень странная идея. Дополнительным побочным эффектом стало появление черного рынка валюты, причем не только в наличном обмене, но и между предприятиями. Правда, пока на оптовом рынке этот процесс не зашел далеко, это довольно инерционная система. Кроме фиксации курса, одновременно был принят длинный список ограничений на валютные операции и расчеты в валюте. Если совсем грубо, то кроме некоторых лазеек оставили только возможность оплачивать критический импорт. Ну и осталась возможность рассчитываться гривневыми картами за рубежом, что породило так называемый обменный туризм. Причем, опять-таки, на конец февраля эти ограничения были правильными и своевременными. Значительная их часть остается такими и сейчас. Но кроме, собственно, правил работы на валютном рынке, очень сильно сказывается на рыночном курсе эмиссия, которую проводит НБУ, печатание денег. Опять-таки, эмиссия неизбежная и оправданная, хотя по ее порядку, размеру и способам у меня есть масса вопросов, но это отдельная большая тема. Пока просто важно понимать, что у нас идет очень сильная эмиссия гривны через выкуп НБУ долговых обязательств Минфина. Отдельно нужно помнить, что за последние несколько месяцев доллар укрепился на 15% в плюс к большинству мировых валют, и только курс гривни остался прежним. Сейчас было принято решение, оставляющее курс фиксированным, но очень сильно приблизившим его к рыночному, точнее, к курсу черного рынка, потому что никакого другого нет. Что это даст? Первое. Экспортеры смогут получать за свою продукцию справедливую цену, а значит, не будет антистимулов для заведения валюты в страну. Второе. Черный рынок, если не полностью исчезнет, он существует всегда, но станет необязательным. Для большинства участников станут вполне приемлемыми условия легального рынка. Какие могут быть негативные последствия? Первое. Возможен еще некоторый рост цен. Хотя мне кажется, что он будет не слишком большим. Большинство экспортеров и так ориентировались при ценообразовании не на официальный, а на реальный курс. Второе. Так как ограничения на операции с валютой сохранились, то может еще вырасти курс черного рынка. Вернее, это скорее всего и случится, но мне кажется, это будет не слишком заметный рост, хотя возможны пики в несколько дней. Мы находимся здесь. Что необходимо сделать дальше? Если рост курса черного рынка не будет значительным, то необходимо через какое-то небольшое время возвращаться от фиксированного курса к определению курса по результатам торгов. То есть для начала вернуть сами эти торги на межбанке, сначала сохраняя большинство административных ограничений. Если эта стадия пройдет нормально, то в дальнейшем постепенно снимать ограничения на операции с валютой. И очень важно упорядочить ситуацию с эмиссией.
Это уже дело в первую очередь не НБУ, а Минфина, но участвуют в игре оба. Я не думаю, что мы сейчас в состоянии полностью отказаться от эмиссии. Во время войны к этому инструменту прибегают почти все страны, но сделать более понятной рынку и предсказуемой эмиссию наверняка возможно. И уж точно необходимо поднять процентные ставки по облигациям, чтобы кроме НБУ еще кто-то был готов их покупать. Краткое резюме для тех, кто не уснул. Решение, мне кажется, абсолютно правильным. Позитивные последствия будут намного больше негативных, но негативные будут тоже. Считаю необходимым продолжить движение по частичному возврату к рынку валют. Естественно, еще долгое время з массой адміністративних ограничений. Слава Україні! Слава ЗСУ! Ставайте донаторами Пенса, підпишіться і передивіться ролик на другому каналі 24UA Pence. Зробіть і тут, і там червону пімпочку сіренькою, потім тицніть дзвоника, виберіть всі нагадування, бо більшу частину доходів каналів Пенс відправляє на перемогу. Тож це і буде ваш вклад в перемогу України.